В эфире новости, в студии Кристина Якупова. Здравствуйте. Главные темы этого выпуска. Президент Владимир Путин призвал проверить готовность системы до введения QR-кодов на транспорте. Россия заняла 14 место в рейтинге стран с наибольшим ростом цен на жилье. Температура выше нормы ожидается в Якутии в ближайшие дни. Президент Владимир Путин заявил, что перед введением QR-кодов на транспорте следует убедиться в готовности системы. Российский лидер отметил, что законопроект о QR-кодах имеет рамочный характер и должен быть проработан, в том числе с российскими регионами. А власти страны постараются не допустить никаких опрометчивых решений в ситуации с нововведением. Руководитель Ассоциации онкологических пациентов «Здравствуй» Ирина Боровая попросила российского лидера дать поручение дополнительно проработать все вопросы, которые могут возникнуть с принятием законопроекта. Индия запретила международные рейсы до конца января следующего года. Таким образом, Генеральный директорат гражданской авиации страны решил не возобновлять регулярные международные рейсы с 15 декабря. Отмечается, что решение было принято на фоне распространения штамма коронавируса «Омикрон». Цены на жилье в России выросли на 15% за год. Так, страна переместилась с 8 на 14 место рейтинга. По данным агентства недвижимости Knight Frank, в третьем квартале цены на жилье увеличились в 56 странах в среднем на 9,5% к прошлому году. Этот показатель вырос. Во втором квартале рост цен составил 9,2%, а годом ранее недвижимость дорожала на 4,5% за квартал. В России аналитики ожидают замедление роста цен в больших городах, где активно ведется строительство и высока доля инвестиционных сделок. Первый этап приема заявок для участия в федеральной программе «1000 дворов на Дальнем Востоке» завершился на цифровой платформе OneClick Якутия, куда поступило 217 заявок. Но с 6 по 12 декабря стартовал второй этап. Согласно правилам, документы в адрес Управления архитектуры и градостроительства при главе республики должны предоставить органы местного самоуправления. Этим активно и занимаются в Ленске. Сотрудники отдела архитектуры поддержали инициативы ленчан благоустроить дворовые территории по адресам Первомайская, 11А, 13Б, 15Б, 28 и в новом жилом комплексе, построенном в рамках программы переселения «Рабочий». Чем примечательна эта территория? Тем, что не только тут дома строятся по программе переселения, в связи с тем, что увеличивается тут количество проживающих, сегодня администрация города поставила себе план по поводу проектирования и строительства улицы Орджоникидзе до улицы Рабочей. Горожане предложили включить в состав работ обустройство сквера Первомайский, по которому у нас в прошлом году с жителями было общественное обсуждение. Сам дизайн-проект жителям очень понравился. Администрация города очень сегодня активно работает еще по привлечению внебюджетных источников для реализации этой программы. Сегодня направлены письма нефтегазовые предприятия. Узнать, где находится техника в подземке или почему она внезапно остановилась, диспетчеры Удачнинского ГОКа теперь могут на поверхности. В комбинате заработал пилотный проект «Подземная диспетчеризация». Система пока мало развита среди мировых компаний, и «Алроса», одна из первых, тестирует проект на своем предприятии. Подробности у Анны Винокуровой. Алло, диспетчер, подскажи, конвейер стал почему? Каждый простой заминку в работе теперь диспетчер видит на экране. Проект «Подземная диспетчеризация» позволяет с поверхности следить за спецтехникой в шахте и своевременно давать указания персоналу в подземке. Мы видим, как работают ковши, ПДМы на горизонте, какой там цвет рудоспуска, их производительность и расположение их фактическое на горизонте. Фактически проект должен напоминать авиационный центр управления полетами, где диспетчеры на мониторе видят движение воздушных судов и дают команды. Подземная диспетчеризация – это часть проекта «Трансформация производства». Пока она есть только на Удачнинском горно-обогатительном комбинате. Здесь на УГОК полностью обновлена система связи, а технику снабдили новыми панелями управления.
Андрей Архипов – первопроходец проекта «Подземная диспетчеризация». Он и еще несколько машинистов научились работать в программе. Ничего сложного не увидел. Это как пользоваться компьютером или планшетом. Здесь отмечаются все простои. Диспетчеру все видно и прекрасно понятно, что происходит под землей вообще. В том, что прекрасно видно и понятно, съемочная группа убедилась на себе. Мы остановили машиниста буквально на несколько минут, и уже на экране нужно ввести причину простоя. Здесь мы нажимаем организационные простои и прочие неплановые простои. А вообще тут, например, у машиниста сегодня по плану 50 рейсов, выполнил он из них 39. Все, в принципе, понятно. А чтобы проект работал без перебоев, в шахте рудника «Удачный» установили Wi-Fi на тестовом горизонте. Интернет для промышленных целей. Воспользоваться им с телефона не получится. Да и брать смартфон под землю нельзя. Роутеры специальные, взрывозащищенные, с дополнительной защитой от пыли и влаги. Это технологическая сеть, как дома посидеть не получится. Можно сказать, в подземной диспетчеризации «Алроса» одна из первых в мире. Много программного обеспечения или технических решений, по большому счету, делается под нас, по нашим техзаданиям. И нам негде, условно говоря, съездить, посмотреть и принять опыт наших коллег, потому что это все достаточно новое. Для подземной диспетчеризации пилотной площадкой выбрали Удачнинский горно-обогатительный комбинат. Потому как проект себя покажет в работе, руководство «Алроса» решит, что и где тиражировать в Айхале и на руднике «Интернациональный». Анна Евнокурова, Артур Голиков, Роман Ларин, телеканал «Алмазный край». Прошла неделя, как в Нерюнгринском районе среднее звено школьников было переведено на дистанционное обучение в связи с ростом заболеваемости несовершеннолетних респираторными и коронавирусными инфекциями. Приостановлена и очная деятельность в учреждениях дополнительного образования. Сегодня ситуация по-прежнему оценивается как напряженная. Ограничительные меры в районе продолжают действовать. Общий уровень заболеваемости по респираторным инфекциям остался в пределах 860 случаев в неделю. Коронавирусной инфекции в пределах 200 лабораторно подтвержденных случаев в неделю. Детская заболеваемость в пределах 50 человек в неделю. Однако определенные моменты действительно имеют место быть. Если у нас до введения ограничительных мероприятий было переведено на дистанционную форму обучения 24 класса с общим количеством детей 550 человек, то за прошедшую неделю у нас уже количество классов, переведенных на дистанционную форму обучения, было всего 15, и 340 человек в этих классах обучались. Та же самая картина, в принципе, наблюдается и по дошкольному звену образовательному. Здесь примерно количество отстраненных групп и количество отстраненных детей, оно также примерно снизилось наполовину. 16 лучших добровольцев республики получили благодарственные письма президента Российской Федерации и главы республики Айсена Николаева. Торжественное мероприятие прошло в рамках минувшего Всемирного дня добровольца. Продолжит Саргалана Неустроева. Сегодня волонтеров привлекают и для событийных мероприятий, и для организации разных социальных проектов. Причем такие работники действительно трудятся для общего блага, от чистого сердца. Валентина – одна из получивших благодарность президента Российской Федерации. Признается, для нее эта грамота – лишь приятное дополнение к тому, чем она занимается. Благодарственные письма являются большим таким бонусом для меня. А самое главное в волонтерстве для меня делать счастливыми людей и во благо общества. Что привлекает в волонтерстве? Да, это ты общаешься с единомышленниками, набираешься опыта, прокачиваешь свои soft skills и, конечно же, обретаешь новых друзей. В этом году волонтерское движение республики отмечает свое десятилетие. За все эти годы движение стало не только по-настоящему масштабным, но и продолжает развиваться и крепнуть. Сегодня добровольцы Якутии – это и волонтеры-медики, и волонтеры Победы, и волонтеры культуры. Глава республики Саха-Якутия Айсен Сергеевич Николаев достаточно большое значение передавал и передает сейчас развитию волонтерского движения. Есть гранты как президента страны, так и главы республики Саха-Якутия, которые позволяют в этом общественном пространстве работать. Поэтому я воспользуюсь
сейчас такой возможностью и сказать о том, что те, кто желает помочь кому-либо, приходите в это прекрасное общественное пространство и просто будьте волонтерами. А между тем, еще в начале декабря якутское отделение волонтеров-медиков было признано победителем в номинации «Лучшее региональное отделение-2021» в рамках Международного гражданского форума «Мы вместе». С марта 2020 года, в период пандемии, они помогают лицам старше 60 лет и маломобильным гражданам. Что говорить о нашей победе регионального отделения? В этом году мы получили лучшее региональное отделение в 3-й категории. Это от населения 400 тысяч человек до 1 миллиона. И мы заняли лучшее региональное отделение. Мы к этому очень готовились. Мы в прошлом году не смогли ничего занять, но и для нас это стало мотивацией. И мы очень сильно готовились, мы очень много работали, начиная с 1 января этого года. И для нас получать данную награду – это огромная честь. На сегодняшний день в Якутии уже насчитывается более 2500 добровольцев. И это только официальное количество. На деле же численность волонтеров в регионе намного больше. Есть те, кто трудится и в отдаленных районах республики, кто не действует в рамках только одного движения, а просто любит помогать и понимает, как эта помощь важна. Сарглана Неустроева, Владимир Павлов, Якутск. Накануне состоялась премьера спектакля в Театре юного зрителя. После двухгодовалого перерыва, связанного с ремонтом здания театра, актеры вышли на сцену и представили спектакль «Доход Тах» по пьесе драматурга Островского «Доходное место». До этого времени представления проводились на всевозможных площадках, включая и фойе ТЮЗа. Артисты и руководство рады вновь возобновить свою работу в привычном месте. 9 декабря отмечается Международный день борьбы с коррупцией. Именно к этой дате и приурочена премьера. Нехарактерно теплую погоду прогнозируют в республике в ближайшие дни. Об этом рассказал научный руководитель Гидрометцентра России Роман Вильфанд. По его словам, юг Красноярского края, Якутии, Хабаровский край, Приморье, Сахалин, Владивосток ожидает теплая погода вплоть до середины следующей недели. В этих регионах температура будет выше нормы на 10-12 градусов. На этом у меня вся информация. Мы следим за развитием событий.